Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.bz. Людей пока нет. Никто не присоединяется или у меня лагает интернет? Никто не присоединяется или у меня лагает интернет? Или все в школе? Привет. Я никого не помыла, ни хера. У меня трансляция, мам. Привет, привет. О, Полин тоже привет. Ты придешь, будешь начинать. В смысле? Прикольно. Что мне надо мыть? Я пыль протру, зачем полы? Нет, ну Я смотри. еще когда тебя просила? Нет, ну значит я полы помою, а потом еще буду все свои потраченные силы еще сидеть с малышами, да? Да. Мама рядом, да, мама рядом. А сколько их будет? Сколько их будет? 3? Ой, чтобы я с ума сошла? Детей. Кристина, Коля и Ника. Если Ника придет, то у меня от комнаты ничего не останется. Да ладно, она будет Хорошо. вместе аккуратно. Я никого в комнату не приведу. Хорошо, делай. Вот, мы едем в больницу, в общем. Ладно, все, я отключаю трансляцию, потому что мне скучно. Они прям сегодня очки не выпишут. Ладно, все.